Добрый день, Артас, он же Папич, он же Величайший. Хочу сразу сказать то, что я не звонил вам час, я к этой ситуации вообще не причастен. Приношу свои глубочайшие извинения за то, что я тебе стучался в дверь, беспокоил тебя во время стрима. М, Я извиняюсь и осуждаю свой поступок. И призываю всех людей, чтобы они больше так не делали. Не повторяли за мной, чтобы учились на моих ошибках. Я не твой хейтер, я наоборот твой фанат, и просто я хотел встретиться с одним стримером, которого никнейм на твиче Punisher. Просто смотрел стрим стримера, который сказал то, что он к тебе приедет. Я хотел с ним встретиться, но по итогу не получилось, и я сам пошел. То есть я не имел каких-либо хейтерских мыслей, не хотел как-либо тебя обижать. Прости меня, пожалуйста.